Туры в Грузию. И это 3 причины, по которым я рекомендую отель Ницца в Кабулете. Во-первых, это действительно большой бассейн. Шезлонги, барчик, цветущая зеленая территория. Во-вторых, это номера с современным ремонтом. Могут разместить пару или семью из 4 человек. И вкусные завтраки, шведский стол, подаются в ресторане на 1-м этаже с видом на бассейн. Третья причина – это расположение относительно моря. Пару минут и вы на пляже. Загораете и купаетесь. Чтобы узнать цену этого тура, просто напиши мне в комментарии удобные даты выезда, количество человек, возраст детей, и мы просчитаем стоимость вашего отдыха. Give me your attention, baby. I gotta tell you a little something about yourself.